Эй, студенты! Да и не только. Я нашла отличный вариант пиццы, для которой нам не надо замешивать тесто. Понадобится всего лишь батон, либо белый хлеб. Можно даже не совсем свежий. Яйца смешаем с солью и перцем. Теперь макаем вот так наш хлебушек и выкладываем на сковородку, смазанную маслом. Нам нужно, чтобы хлеб покрыл все дно. Выливаем остатки яйца, накрываем крышкой и ждем, чтобы яйцо схватилось. Теперь при помощи тарелочки мы вот так перевернем все это на другую сторону. Намажем кетчупом или майонезом, что любите, что есть, тем и мажьте. Выкладываем любую начинку, которая у вас есть по вкусу. Теперь посыпаем все сверху сыром, накрываем крышечкой и на медленном огне 5 минут держим. Посмотрите, какая пицца у нас получилась. Сыр тянется прям как в пиццерии.